Юрий Бутусов, вы хотели добавить да. сказанное. Я хотел сказать, просто вот я слушал народных депутатов, и, к сожалению, я не услышал одну такую важную вещь. Мне кажется, о ней нужно сказать. А проблема не в том, есть за что, за что снимать Наливайченко или нет. Я, например, критикую работу Службы безопасности еще там с апреля прошлого года и могу полпрограммы рассказывать, какие есть недостатки и за что там нужно снимать не только Наливайченко, а и очень-очень многих других руководителей. Вопрос не в том, вопрос в том, сняли ли на за то, что он плохо работал. Так вот, к сожалению, отсутствие возможности публично дать отчет о своей работе как раз и не позволяет говорить о том, что его сняли по профессиональным критериям. У нас, к сожалению, государство не строится, не строится, не строится система профессиональной ответственности. У нас ответственность за политическую нелояльность, но нет ответственности за компетентность профессиональную и вот это в который раз ситуация это демонстрирует у нас сняли неизвестно за что прокурора ерему ушел в отставку даниленко да? что произошло да, вот про даниленко говорят а, а извините у нас место даниленко занял сейчас генпрокурора гузырь про него почему-то Валентин Александрович не сказал ни слова, хотя он занимается ровно тем же, чем занимается прокурор Даниленко. И Даниленко. То есть, почему это произошло? Потому что никто не провел разбора ответственности, чьё, что делал Ерема, за что он несет ответственность, никто не разобрал его команду действия. Точно так же депутаты молча, покорно, послушно, все проголосовали за Шокина, тоже без всякого разбора. Нет, есть, нет, есть, нет, ура, да. Не все, ура? я прошу прощения, Друзья. не все, большинство. Большинство, к сожалению, большинство, да? да? И после этого, и теперь у нас такая же ситуация. Неизвестно за что, непонятно по какой причине, происходит конфликт между службой безопасности и Генпрокуратурой. Но депутатам неинтересно узнать об этом. Парадокс. Они не хотят узнать, а что произошло, почему вдруг все было нормально и вдруг ненормально. Почему снимают Наливайченко? Какова причина? Да? И э, ведь на самом деле мы все понимаем, в службе безопасности Наливайченко не был одним человеком, который э, решал все вопросы. Там был квотный принцип распределения, в том числе и начальников главков, и начальников департаментов. И с Артюховым возник конфликт, потому что там тоже коалиционное правительство в СБУ, да, и каждый контролирует партию свою сферу. Ну, естественно, это нужно было узнать. И это на самом деле уважение самого парламента к себе, к парламентаризму. Это депутаты должны уважать самих себя, что и президент, если принимает какие-то решения, согласно с их полномочиями, должен дать им возможность задать вопросы. Иначе, что у нас получается? Сейчас непонятно, почему сняли на не произведен разбор ошибок. И непонятно, почему назначат нового главу СБУ. И возникнет та же самая ситуация, что возникла сейчас. Это не профессиональное формирование власти. То есть это нет ответственности. Человек, который приходит на должность, должен заявлять что он хочет сделать, а когда он уходит с должности, он должен сказать, а что он сделал из того, что задекларировал. И точно так же должны отвечать и новые, те, кто придет после него. Тогда есть ответственность. А сейчас депутаты проголосовали. За что они проголосовали? А они не могут объяснить. Они гадают, по какой причине это снял сделал президент. А я вам хочу сказать: вот я услышал здесь несколько версий. Э, вот большая часть из них не совпадает с истинными мотивами. Там э, был целый комплекс вопросов конфликтных между президентом, между теми людьми, кого блок Порошенко делегировал на различные должности в СБУ. Мы ничего об этом не узнаем в Верховной Раде под протокол. Я искренне надеюсь, что э, Валентина Леваченко, скажем, сможет какую-то часть своей позиции позиции, высказать перед микрофоном. Но он тоже не является истиной в последней инстанции. Есть логика в двух сторон, и мы должны были ее взвесить. К сожалению, парламент эту задачу не выполнил. Я искренне надеюсь, что когда сейчас будет представление нового главы СБУ, свою ошибку депутаты большинства, которые проголосовали за такое нарушение процедуры, они исправят и все-таки проведут полноценное обсуждение нового главы СБУ. Спасибо.